Ну вот, запустили, разожгли, процесс пошел. Первый розжиг. Был построен мой камин. Капсула у нас сделана из керамического кирпича. Каминная топка Invictra. И облицована у нас керамогранитом. Было заранее подведено воздух в камеру, чтобы дополнительно подача была извне. Тут в данный момент у нас все уже плиточкой заложено, никаких дефектов работ не видно. Регулировка подачи. Все сделано просто, регулируется. Открыли больше подачи кислорода в топливнике, открыли сам новый канал. Облицовали керамогранитом, сделали запил под 45 градусов, так называемая заусовка. Все, приклеили. Плиты у нас были 1600 на 800 миллиметров. Как-то так. Всем спасибо.